Здравствуйте, меня зовут Слава Трофимов, мне 6 лет. Стих называется «Ветер войны». Как было много тех героев, чьи неизвестные имена, навеки их взяла с собою свой край неведомый война. Они сражались беззаветно, под трон последним берегли. Их имена приносят ветром, печальным ветром той войны. Порой слышны на поле боя через десятки мирных лет. Прикрой меня, прикрой, Коля. И вспыхнет вдруг ракеты свет. А Коля в этом тихом поле лежит, не станет никогда. Лишь горький ветер нам порой напомнит страшные года. Сегодня мало кто заплачет, придя к могилам той войны. Но это все-таки не значит, что позабыли Колю мы. Мы помним это горе, осталась в памяти война. И русское родное поле приносит ветром имена.